В природе столько новых знаковых, открыто в поисках, в слепых экспериментах. Живут среди горилл, примат к тому привык, в географическое общество на лентах. И ни полслова не вплетут в хорал, которым птицы восславляют Бога. У Иеговы чудо злой масон украл, хоть эволюция тут ни с какого боку. И столько съемок чудных фотографий, где птица, насекомое, зверье, любого возраста смотрящий будет ахать, к первоисточнику умишкам повернет. О клювах фильм и о когтях сумели снять крупным планом смерти торжество. А рассуждения там по таракане мелки, само, мол, выпарилось как-то под листвой. Про ящеров, отмерших, динозавров, про сотни миллионов прошлых лет безбожно глупо умники базарят, свидетели брехни берут скелет. Но и хитер, укравший чудо-вор, на коем шапка тут же изгорает, дежурит у гнездовья у нор и у Везувия у самой бездны с краю. И обо всем, что снимет оператор, безумно глупые, тупые рассуждения, сам по себе с кипящей лавой кратер, но божий перс мы никуда не денем. Все формы жизни, качества алмазов несут печать любви и совершенства. Учением Дарвина спешат мозги замазать, и для Творца не оставляют места. В глубинах моря чудища морские несут печать премудрости Господней. Шатер любви небесной он раскинул. На всех корнях печать его находим. 14 сентября 2007 года.